«Любви совершенная суть» – стихотворение 37-е из сборника «300 от из Одессы о любви». «Любви совершенная суть откроется тебе когда-нибудь, близких своих не забудь, веру в надежду не давай спугнуть, с радостью отправляйся в путь. Ты светлой любви воин, будь же ее достоин, узнавай, как мир устроен, бдительно будь спокоен, в делах прям и строен, без условий и уговоров, познавай жизнь и норов, избегай ненужных споров, соблюдай взаимные договоры, любовь и дружба будет в основе, помогут сделать правильные выборы. Любовь – добрый источник, на благо он возник, с нею жизнь – праздник, важен каждый любой ее участник, дорог каждый ее странник. Она, как жизнь, священна, красотой, добротой благословенна, благодарна каждому мгновенно, с кровью течет по венам, не страшны ей перемены, находит всему время, облегчает жизни бремя, вечное ее семя, надежное ее стремя, ведет к лучшей цели. Не отпускай любовь, поддерживай теплой кровь, возрождайся вновь и вновь, ангелов добрых дополни строй, справедливо в жизни кровь.